Потом... Тихо, тихо, потом... Тихо, тихо. Потом... Тихо, тихо, тихо Тихо Тихо, пожалуйста Я хочу сказать, что у нас Произошел достаточно Длинный и серьезный разговор По основной Массе проблем Которые И несогласованных моментов Которые В настоящий момент существуют в проекте налогового кодекса, подготовленного ко второму чтению. Мы прошли по ряду вопросов и попробовали найти, для начала, даже не решение. Мне не хотелось бы, чтобы мои слова воспринимали чересчур оптимистично или нереально. То есть я не... Хуже всего, как, если мы что-то обещаешь, и потом не делаем. Поэтому я ничего не обещаю. Я хочу, я хочу сказать, что мы обн обнаружили ряд вопросов, ряд проблем. Договорились создать совместно рабочую группу. Завтра Верховный Совет не рассматривает нал налоговый кодекс. Мы делаем анализ тех проблемных моментов, которые существуют. И смотрим, что можно изменить. Обсуждаются следует также дополнительные шаги, которые возможны. Возможно вступление 14 раздела кодекса, который регулирует упрощенную систему налогообложения, специальную систему налогообложения, если говорить. Может быть взять период 3 месяца или времени столько, сколько будет необходимо для доработки. Потому что даже если допустить возможность, что кодекс идеальный и принят уже, то даже в этой ситуации его нельзя было бы нормально в полном объеме запустить с первого числа. Это мое личное мнение. Я думаю, все равно нужно подготовить налоговой инспекции разъяснение. Вопрос с меня, А то, ты на базар выйди, постой! Там на базаре! Регулируется налоговым кодексом. Есть специальный закон а, РРО. И вот там есть спорные проблемные моменты, я бы сказал, коррупционные моменты, которые позволяют злоупотреблять нечестными, и не непорядочным сотрудникам администрации, которые взыскивают налоги. Налоговикам, если прямо говорить. То есть есть эти моменты, и сегодня о них тоже говорили. Да. Насколько удачно и конструктивно будет идти эта работа, зависит... От, наверное, от нескольких моментов, кстати, от двух, от трех моментов, наверное, было бы не так. Во многом зависит от вашей позиции. Насколько она четко и ясно будет формулирована и предложена ]itetseque. в виде по да, Если мы хотим стать разумное, конструктивное решение, давайте не будем. Просто я кричать и забывать а о сюда, решить конкретные вопросы и получить результат работы. Если кто-то пришел дать, дать волю эмоциям и пошуметь, я думаю, это ошибочная позиция, это слабая позиция. Насчет, вот звучит вопрос, учтите вы правки или нет. На сегодняшний день тысячи правок присутствуют в законе. Есть правки, которые ухудшают закон и делают его хуже, чем он был э, во время работы в рабочих группах. Есть правки, которые защищают права предпринимателей, права малого бизнеса. Я понимаю, речь идет о правках, которые защищают права малого бизнеса. Есть квалифицированные люди, которые... Ганьба! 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 Давайте покричим мир. Я Я я не нет, я понимаю, что есть и те, кому нужно получить не конкретный результат, а пошуметь и сделать так, чтобы это сорвалось. К сожалению, эти люди есть и с одной стороны в депутатском зале, также эти люди есть и здесь если Я у этих людей. Также я скажу, что есть люди, которые греют руки сейчас и на малом бизнесе, и на коррупции. Это те, с кем мы боремся. Бабушка Хорошо. Если вы так... Фамилия Азаров. Мне, хотел, мне хотелось бы, чтобы свое мнение высказали и те, кого вы делегировали для да, переговоров и для обсуждения сложившейся ситуации. А вам все-таки спасибо за вашу неравнодушную позицию и за то, что вы все-таки верите в эту страну. <звы> не вынесло от а вас, придурок! <звы> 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 на тебя на это, а для нас наша! Минутку, минуточку, Лена, подожди! Как он сказал, в эту страну? Да. Я хочу положить. На него вы на это. Раз, на не <звы> <звы> Возьми и интернету, что якобы Петерский суд. Я говорю, вот я здесь, Оксана, на меня следи. Вроде Печерский суд вынес решение задержать э, активистов, организаторов этой акции и снести Палаточный городок. Я хотел бы узнать, насколько это правда. Открыть свои Можно я пока представитель власти скажу, да, я хочу сказать, что мы как организаторы ни одной смс по этому поводу Николая пока не было. Вы же заявку сами давали на этот план. Мы сюда же работой. пришли сейчас представитель нашего штаба. Руслан, в частности, помощник, сказали, сейчас среди информацию. На основании киношоу разбираться, давай! Давайте, есть такое предложение. Давайте попросим народного депутата Лукьянова. Чтобы это была его палатка. и бы нас точно не трогали. Давай. Давай. Да. Ладно. Ладно, хорошо, давайте на вашей палатке. Давайте напишем, что это собственность народного депутата Лукьянова. И я сделаю все, чтобы не было... А да. не давай, давай. Да. давай, давай. Да. Новый палаточный городок будет сместен. Можем ли мы рассчитывать на то, что все активисты сегодня благополучно будут возвращать город? Вы знаете, вот печерский суд иногда выдает действительно удивительное решение, потому что оказывается, что год назад Луценко подал на меня в суд, меня никто не уведомлял, и он мне приносит говорит вот у меня есть бумажка, что ты вот там. Вот так, вот так, вот так, вот так. Поэтому я буду обращаться. Высшей раду юстиции, прокуратуры и в комитет Верховной Рады по работе в Если вы дадите протокол, который в отношении вас, в отношении, без вас рассмотрены с нарушением регламента и процедур, я думаю, это будет второй прецедент. А я хочу вам сказать, я дойду до конца, дойду до Высшей Рады юстиции и прокуратуры и потребую чтобы получить ответы на эти вопросы. Если принимается незаконное решение, то судьи, принимающие заведомо незаконное решение, рано или поздно должны в этой стране начать отвечать. Скажите, пожалуйста, вы можете лично гарантировать, что ни к одному из участников сегодняшнего переговорного процесса не будут применены репрессивные меры в течение... Снимайте на камеру. Вот если я похож на брюхуна такого... Похожий. Похожий. Похож. Похож! А похож! -а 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 я есть, что если хотите, я могу с вами сегодня здесь остаться. А -а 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 -а. Я могу точно забыть что-то. Самое главное, мы вот тут между собой поговорили, это то, что нам ничего не пообещали, и это радует. Потому что если бы пообещали, это значит кинули. Значит, Слушай, председатель фракции, партии, региона, что они просят тайм-аут, завтра будет, просматриваться не будет. Они по поводу всех позиций, которые мы изложили. К концу дня нарисуется видение, если будет достигнут какой-то там разумный компромисс, тогда начинают работать рабочие группы. Работает Ефремов. Если не будет компромисса, то начинаем работать мы с вами. То есть мы продолжаем акции протеста. Мы обречены на то, чтобы защитить... Нашу работу, наши жизни. Иначе не было бы смысла сюда прийти.